it Мандат. Что за бред? У Нет? нас было выдано 401 мандат. Ну Я прошу людей, которые занимались регистрацией, подойти сейчас сюда, для того, чтобы мы могли сверить, сколько людей находится в Я прошу, прошу тех, кто регистрировал. И... Я прошу тех, кто занимался регистрацией, подойти вот сюда к Ксюше вы поможете пересчитывать людей в зале. Контролировать этот процесс по уставу должны представители э, органа местного самоуправления. У нас это будет в лице управления архитектуры. О, Боже мой, еще и управление архитектурой. тоже цирк. Я отношу людей, которые занимались регистрацией, в частности, Федорович Мадинов, Шатаковскую, Павленко, Славовский, Мельник, Легова, Шуль, Керма, Скорбя, Алексей, подойти сейчас сюда. Это Да, да. А там ролики, то, что они хотели, делать это внизу, на побережье. Ну, это очень разное. Сейчас мы просим всех людей,

выводить людей. Что за глупость такая? А почему люди не могут присутствовать? А можно еще, допустим, предположить, да. что не голосовать, но почему не присутствовать? Чтобы не зипсувать свято. Свято демократии. Это чисто свято демократии. решений, которые подавались, рассматривались. Это минимум 3,5 часа работы. Если у нас будут выклики из зала, политика, что агитация в зале и еще что-нибудь в этом духе, мы будем сидеть 5 часов. Поэтому я очень прошу, работаем только по регламенту и делаем только то, что говорит уполноможенный за проведение слуха. Согласно распоряжению, это я. Поэтому я буду предоставлять слово людям в том порядке, в котором Такое это предусмотрено устало. Учимся становиться опять такой коррумпированной. позу. И в позу, да. Чему оставаться в позу? Сейчас вам подойдет представитель счетной комиссии, Шуколов, он будет областить, опустить мандаты тех, кого уже посчитали. Пока все держат мандаты, все, кроме тех, кому подошел представитель счетной комиссии и отпустил. Я прошу Сергея Петренко. Не срывать слушания и не выступать, пока ему не дали слово. Пока что мы даже не знаем, сколько людей в зале, сколько людей могут голосовать. Его вопрос будет первым после того, как пройдут все процессы устава. Я ему этом говорил пять раз. Меня зовут Черный Алексей. Мы инициировали эти слушания три месяца назад, когда городские власти отказали в проведении общественных слушаний по трассе здоровья. Тогда мы сказали, что мы сами инициируем общественные слушания. Мы собирали подписи для того, чтобы их инициировать, подготовили проекты решений, согласовывали проекты решений с экспертами, организовывали работу слушаний. И я прошу дать право, чтобы мы провели слушания по-нормальному, без срывов. Любые люди, которые из зала начнут что-то выкрикивать, будут выводиться службой службы безопасности, потому что они прибавляют лишний час к нашей работе. Выкрики из зала запрещены. Если вы хотите, чтобы к вам подошел член инициативной группы, поднимите руку, к вам подойдут и с вами пообщаются.

Раз, два, три, четыре, А вы для кого вы снимаете? Для себя или для какого-то спектакля? Для я если для СМИ то я вам дам да? релиз. Что? Если что? для СМИ то я вам дам релиз. Чем вы нажимаете? Еще раз вот эта кучка. Поднимите, пожалуйста, даты. комиссия подсчитывает Отсчитывая 22 мандаты, я расскажу немножко историю проведения инициативных слушаний. В 2011 году городской совет принял устав городской громады, которым он дал гражданам Одессы право самим инициировать обсуждение тех или иных вопросов. Для этого по уставу нужно собрать 300 подписей, подать их в городской совет, подать проект решения, который должен обсуждаться. 2011 проводилось всего двое инициативных слушаний. Одни инициативные слушания мы проводили два года назад по обсуждению генерального плана города Одессы. И по результатам слушаний городские власти прислушались к мнению горожан и сняли генеральный план с утверждения, поскольку в нем планировалась застойка зеленых зон. С того времени за три года никто не проводил слушаний, потому что это очень сложный процесс. Мы готовились для сегодняшнего дня три месяца. Поэтому я очень прошу, у нас есть опыт проведения слушаний. Единственный опыт такой в городе. Мы знаем... Для кого закономить? Для чего его понимаю. Он уже больше потратил времени, чем можно идем. Нет, вони зарахуют, вони рахуют. А, ну не рахуют. Сейчас после того, как пойдется свет, как... Тобто, якщо хтось пішов в туалет, и зараз людину не знайдет. Мы начнем от задумы. К сожалению, первый подсчет, он запрет, потому что нужно пересчитать все. Согласна ты, будем встал? Решения считаются принятыми, если за них проголосовало большинство от зарегистрированных. Мы знаем, что у нас зарегистрировано 401 человек. Поэтому, если я буду ставить проект на голосование и буду видеть, что большинство за, мы пересчитывать большинство не будем. Я сразу же буду спрашивать, кто против, пересчитываем меньшинство, ну то есть ну, сколько человек против, сколько воздержались и имеем понятие, принят проект портил? решения или нет. Хорошо? Вима, Потому что если по каждому пункту мы будем тратить 5 минут на то, чтобы пересчитать 400 человек, то мы отсюда никогда не уйдем. Мы заранее разместили в сети интернет, google форму, куда можно было регистрировать проекты решений. Очень многие проекты решений оказались ну, практически идентичными. Более десятка решений пришло о том, что трассу нужно продлить до 16-й фонтаны. Мы разделили все решения на определенные группы. Часть решений касалась парка юбилейной, часть решений касалась вопросов экологии, часть вопросов касалась процессов геологии и геодезии, часть решений было просто планировочной, часть вопросов организационной. По каждой теме мы собирали группу все общественных нет. активистов, привлекали экспертов, обсуждали разные предложения, которые есть, и наиболее адекватные решения вынесли на слушание. Потому что если бы мы как бы, сейчас начали в зале поднимать те или иные вопросы, то мы бы даже пяти вопросов не обговорили в формулировке. Поэтому мы сначала обсуждаем слушания, вопросы решений блоками. Если кто-то желает выступить с предложением, которое еще не прозвучало, такая возможность будет после всех выступающих. Просто чтобы не получилось, что вы будете предлагать то, что должен был говорить с иллюстрацией подготовленный эксперт по той или иной теме. Повестка дня обсуждения реконструкции и благоустройства трассы здоровья. Сначала происходит обраня головующих органов слуха, после этого выступление основного выступающего, после этого выступление дополнительных выступающих, обсуждение вопросов и принятие рекомендаций общественных слушаний. На этом слушание заканчивается. Я вижу уже Мандати посчитали, що робота чуть швидше. Хочеш завалити справу, організує. Тобто йде така звична тренування щодо майбутніх, як депутатів чи як можна назвати представників народу нашої країни. Просьба не сдвигаться с своих мест. Тех, кого еще не считали. Держите мандат высоко поднятым и не двигайтесь, потому что вы переходите, вас сложно считать. Двигайтесь. Согласен. Против. Категорично. Но что для организовывают, то про це молчат это есть. А наши что Я

45 человек ну, как в зале из тех, что зарегистрировали, в зале не находятся. Это их право. Кому-то не понравилась завтрака, кому-то еще что-то не понравилось. Люди вышли. У нас 353 участника. Мы можем начинать слушать. Первым вопросом я прошу высказать доверие или недоверие мне как головующему. Ставится я вопрос на голосование о а том, чтобы головующий слухань был черный Василий Сергеевич. Это я. Кто за? Кто против? Против меньше, считаем тех, кто против. Считаем. Счетная комиссия, считайте, пожалуйста. Я не знаю, я бачу, что Активної частини, яка не сидить вдома, прийшла сюди і до товка її до красивої ролі стара. <плес> щоб, щоб вони звикли. Що <плес> Але вони вже не <плес> мають. Їм сказали не <плес> пересідають. <плес> Хто не може говорити про кінецька? Тут -то тут уже Вопрос второй. Нам нужно избрать секретаря комиссии и счетную комиссию. Я предлагаю секретарем слушаний избрать Сергея Сарафанюка. Это человек, который инициировал слушание, который три месяца организовывал работу который сможет качественно ее провести. А также я прошу счетную комиссию включить тех а людей, пользу, которые запомню, вас регистрировали при входе. Это Федорович, Ходоковская, Павленко, Славутский, Мельник, Грекова, Шпуль, Кермас, Обря и Алексеев. Прошу голосовать. Кто за? А может и инши будут пропозиции? Кто против? Решение принято. Все, после этого тут Сергей Дубенко очень отвелся выступить с предложением. Прежде чем я ему дам слово, хочу сказать, что общественные слушания а – это, это форма, для которой а? любой одессит а? может прийти а? и принять в них участие. Но мы понимаем, что есть определенный предел. То есть не смог, нельзя запустить 10 тысяч, там, 5 тысяч. Это самый большой из доступных залов на 400 мест. Сейчас тут находится около 500 человек, наверное, 400 мест заняты, и еще за... ну, когда... видите, люди стоят. Если да. городские власти хотят отдельно власти. проводить те это... или иные слушания в большем это... зале, пускай он... они нам его предоставляют, и мы будем проводить их в большем зале. Это... Сейчас это... я поставлю вопрос можно на это? голосование можно... о том, чтобы мы <тукрыл> запустили в зал людей, которые не смогли сюда зайти по причине того, что места заняты и мандатов больше нет, то есть запустить их с тем, что они займут э, всю возможную площадь и будут слушать вот решения слушать. Но я вас предупреждаю, что в самом лучшем формате мы будем работать 3,5 часа. Если тут будут еще стоять люди в проходах, то работать будет очень тяжело. По-моему, это неконструктивно. Когда мы проводили слушание по генеральному плану, пришло 600 человек, в зал зашло 400 человек, которые пришли первыми. Поэтому я ставлю вопрос на голосование о том, чтобы в зал запустить людей без мандатов, которые смогут занять все свободные места. Ну, то есть стоять, лежать, я не знаю, как они будут. Кто за? голосов в Мне... да, да. Если Сергей Туменко хочет по этому поводу выступить, у него рекламник одна минута. Пожалуйста. Бы неправильно. А ну, а ну, Уважаемый президент, уважаемые присутствующие. Я один из тех людей, на дисситах, которые принимал участие и ставил свою подпись под проведением этих слушаний. Я очень заинтересован в том, чтобы они были проведены и результаты их были абсолютно легитимны и процедура была проведена абсолютно законно. Однако, к сожалению, я вижу уже в данный момент нарушение законодательства. Мелочи, о которых я хочу сказать, но на самом деле они есть, это нарушен пункт 5 статьи 24 проведения общественных слушаний. То есть перед початком громадских слушаний парафовывает загальную кількость присутных участников, у разве если кількость присутних участниц выдрязняется в кількости зарегистрированных больше, чем на 10%, то проводится повторная регистрация. Сейчас объявил председатель, что количество отличается от, более чем на 10%. То есть на 50, если не ошибаюсь. Что, а 10% это 40. То есть это означает, что слушание уже нелегитимно. Неужели кто-то из присутствующих хочет, чтобы они были признаны незнакомыми? Мы же хотим добиваться, что это для Одессы, и что все проводилось по закону. А не кто-то подавал иски в суд аж и отыгрывал. Второй, второй момент. Нашу одну комиссию подготовиться еще два голосов? Нет. Повторный. как мандаты, тем самым не смогли получить право голоса. Им было отказано совершенно без оснований. К сожалению, это произошло. Сейчас у нас на входе находится несколько сотен одесситов, которые имеют право по закону принять участие в слушаниях. И нет ни одного основания отказать им в этом. К сожалению, регламентом проведения слушаний не было предусмотрено моменты, что делать в случае, если число участников будет превышать количество посадочных и вообще все-таки ваше выступление понятно спасибо Вое большое спасибо, мнение, что... мы не можем не учитывать голоса одесситов. мы все не можем мы не а, поставить вопрос на голосование о перенесении общественных слушаний до того о, момента пока мы не найдем помещение которое будет вмещать все количество участников и будет прописано So, yeah.

слушаний, говорил о том, что была проведена сознательная попытка сорвать слушания. Часть людей, а именно 50 человек, зарегистрировались и ушли. Это было сделано для того, чтобы сорвать слушания. Поэтому согласно части 5 статьи 24 Устава города Одессы я, как лицо, уполномоченное за проведение слушаний, объявляю перерегистрацию. Прошу освободить зал, да, выйти и снова зарегистрироваться. Вы будете покупать геомонайты. А вы не ну, снова выйдете? Вы не зараз зарегистрируетесь, а потом снова выйдете? Зачем? 30. Если 30. я уже зарегистрировался. Зачем повторно? Ну лучше ли дополнительно зарегистрировать тех? Сейчас же бардак получается. Нет, Мне это уже... Давай, я прошу, вот это чтобы эта провокация не повторилась, все, кто мандат, с мандатом сразу заходят в зал. Ни один человек с мандатом на не выходит. Потому что еще раз. Я что, ты можешь заборонить выйти с мандатом? А сейчас там уже, не слышал, Да.